Всем привет! Вы смотрите видеоверсию сайта «Моя Москва онлайн». Станцию Смоленская Арбатско-Покровской линии закроют на ремонт. С 22 февраля 2020 года станцию Смоленская закроют на ремонт. Об этом сообщается на портале мэра и правительства столицы. Отмечается, что станция будет закрыта для пассажиров и на ней не будут останавливаться поезда. Для проезда можно будет воспользоваться одноименной станцией Филевской линии. Во время работ, которые продлятся до июня 2021 года, будут полностью заменены эскалаторы. Также планируется капитальный ремонт вестибюля. На этом у меня пока все. Больше новостей из жизни столицы ищите на сайте moymsk.online. До скорого!